Что стучится тебе в двери в ближайшее время? Что тебя ожидает в ближайшее время? Давай посмотрим. Общий расклад. Кому заходит, пиши, благодарю, принимаю, подписывайся на мой канал, смотри ежедневно карту дня, смотри общие расклады и лайкай, делись. Давай посмотрим, что тебя ждет в ближайшее время. О, какая-то неожиданность. Неожиданность, которую ты даже не ожидал. Как-то события так повернутся таким образом. Это какая-то вот прям будет авантюра. Вот что-то непонятное, неожиданное, но оно приятное и достаточно, скорее всего, удачное. Вот. Даже, может быть, тебе будет казаться, что как-то не так все, и, может быть, не так, как ты планировал, и немножко ты, может, даже огорчишься, но потом ты поймешь, что это вообще очень к лучшему. Вот, и тебе нужно не впадать в какую-то агонию, а вот какой-то такой принять баланс, где-то затаиться и ждать, какой же результат будет дальше. А дальше все твои вложения, которые ты делал вот в ближайшее время, вот если ты что-то делал, работал, или кому-то что-то, какой-то заказ делал, или, может быть, сделку, или, может быть, помогал, они тебе вернутся. Вернутся в материальном плане. То есть, либо ты получишь какой-то ресурс, благодарность, либо у тебя, тебе оплатят это, возможно, денежные поступления. То есть, жди в ближайшее время каких-то все-таки пополнений для себя. Да, действительно так и есть. Какая-то будет сделка, возможно, заключение какой-то сделки, возможно, оценят твою работу прекрасно и тебе все-таки сделают выплату материальную. Ну вот так говорят карты на сегодня, на ближайшее будущее твое.